что не угадать, что у меня в этой коробочке. Что же там? Девчуля, это пылесос. Не просто пылесос, а вау, пылесос вертикальный, ручной. Муа. Хотим! Хотим. Девчулечки, окей, смотри. Вот, красавец! Смотрите, какой он стильненький, удобненький, красивый. Девчуля, он ведь 1,5 килограмма. Так, что у нас тут еще? Телескопическая трубка, синенькая, транссезонная. Ах, трубочки, турбощетка. Вообще, девчуля, эта штучка незаменима для красоток. Идеальная штучка для чистки полов. С ней обязательно. Что тут еще? Аккумулятор и зарядка. Ну, это папа разберется. У нас тут щеточки. Даже у моей мамы в косметичке меньше щеточек, чем здесь. А еще трубочки, насадочки, переходники. А теперь мы его посмотрим в деле. Обратите внимание, я кружусь, и мне ничего не мешает, потому что нет провода. А еще идеальная чистота. Маленькими насадочками можно убирать где угодно. Тут и даже тут и даже тут. С таким чудом я не готова